G12, 12 пацанов раскачают землю вновь. G12, 12 пацанов, в сердце новая кровь. G12, 12 пацанов раскачают землю вновь. G12, 12 пацанов, в сердце новая. Когда я уверовал, я пришел в харизматическую так называемую церковь. Но когда ты маленький, ты не думаешь, где ты, что ты. Ты просто идешь. Идешь вслед учителей, идешь вслед проповедников. Но когда ты понимаешь, что надо думать, когда ты понимаешь, что Бог, Он дал нам разум, чтобы думать, размышлять, читать Библию, тогда ты начинаешь сверять и проверять, а на правильном ли ты пути. И я начал сверять, я начал понимать очень многое. Я начал задаваться вопросом, а как я могу учить людей тому, что я сам не делаю? Как я могу просить людей, говорить, что Иисус, Он просил прощать, когда сам не умел прощать. И Бог, Он начал меня учить прощать. Бог, Он начал меня учить следовать за Ним каждый день. Он учил меня любить жену, Он учил меня воспитывать детей. Сегодня я уже женат больше 10 лет. Я являюсь пастором больше 13 лет. Бог, Он благ, и Бог, Он милостлив. И сегодня за эти годы я понял одно. Самый величайший пример для нашей жизни — это Иисус Христос. И то, как Он служил, и то, как Он заботился, это то, как мы должны поступать. Слово Божье говорит: научитесь от Меня, ибо Я кроток и смирен. Научитесь, чего я хочу. Я больше любви хочу, милости хочу. И вы знаете, это тяжело, но это возможно научиться, потому что Бог благ. И сегодня я являюсь пастором той церкви, где я могу любому человеку сказать: смотри на Иисуса и поступай как Иисус, служи как Иисус. Возлагай руки на больных, и Бог будет исцелять. Изгоняй бесов, и бесы уходят. И сегодня действительно церковь Иисуса Христа — это церковь видения Иисуса Христа. Там, где люди, они равняются не на человека, а на Иисуса Христа, который был описан в Новом Завете, в Евангелии. Мне бы очень хотелось вас пригласить в нашу церковь. Вы скажете, что за видение, что это такое? Видение G12 – это видение ученичества, это видение Иисуса Христа, когда Он служил лично 12 своим апостолам. И наша семья, она лично служит людям, поднимая людей. Я женат больше 10 лет. Мы сейчас ждем 5-го ребенка. И я знаю, что дети — это огромное благословение. Я знаю, что жена — это огромное счастье для меня в первую очередь, как мужа, как отца. И я очень благодарен Богу за мою семью. И церковь Видения 12, и церковь Иисуса Христа — это церковь священнических семей. Там, где муж и жена, они вместе несут то бремя, которое Господь возложил на них. Церковь Иисуса Христа — это церковь ученичества. Там, где учат, там, где направляют, там, где помогают. Церковь Иисуса Христа — это, я верю, твой дом, где ты обретешь, во-первых, спасение, потому что Иисус умер за нас, за наши грехи. Во-вторых, ты обретешь хороших друзей, которые будут не просто номинально тебе друзьями, а которые будут действительно готовы разделить с тобой последние крошки, которые будут с тобой в радости и в горе. И мы уже многие годы служим. И за свое служение я очень рад, что Бог, Он дал нам очень много благословенных семей, которые сегодня счастливы, которые сегодня имеют детей, которые сегодня являются полноценными членами общества, а в первую очередь они знают Бога, они ходят путями Божьими и служат Ему. И я очень рад, что Бог, Он дает мне возможность, Он мне дает привилегию заботиться о детях Божьих, о лучшем творении Его, о человеке. И я приглашаю вас в церковь, и мы будем служить Господу не то, как я придумал или как кто-то придумал, а то, как придумал сам Бог Отец. То, как Бог Отец показал Иисусу Христу.
Потому что я не понимаю людей, которые сегодня сидят на лавочках, которые воскресные христиане, мы христиане круглый год, мы христиане 24 часа в сутки, мы христиане в первую очередь в своей семье. И то, какой ты в семье, такой ты и христианин. И поэтому приходи в церковь, приходи в церковь, приходи в церковь. И пусть Бог, Он благословит тебя быть там, где ты должен быть, и служить так, как Бог тебя призвал. Пусть Бог благословит. Он забрал их 12, утвердил, научил, сделал отцами человеков и в конце отпустил. Да, странные пацаны, странная их судьба, но они качнули мир раз и навсегда. G12, 12 пацанов раскачают землю вновь. G12, 12 пацанов, в сердце новая кровь. G12, 12 пацанов раскачают землю вновь. G12, 12 пацанов, в сердце новая кровь.